Автомобильная зарядка USAMS. Идет на 2 разъема. Верхний для iPhone, iPod. Я так понимаю, что меньше 1 ампера. Вторая для iPad, iPad 2 более 1 ампера. Сделано в Китае. Контакт под пружине, ну такой шатающийся. Ну, так сказать, качество, ну, на 4 с натяжкой. Но, правда, она стоит всего там 1,5 бакса. Идет в такой обычном упаковочке стандартной. Внутри был еще упакован пакетик. Да, вот написано 3,1 ампера. Максимально это, скорее всего, нижний разъем дает. Компактный, удобный. Как запасной вариант в машину, почему бы и нет.